умеете слушать женщину, а вы же сами так любите поговорить. Вы такой красноречивый человек. Ксения Анатольевна, вот как вы все зеркалом да зеркалом? Отнюдь. Это я на работе говорю. А дома все молчите. И в личном общении. Я слушаю. Ой, как потрясающе. Что вы молчащий Соловьев, я даже такое представить себе не могу. Как Ксюша, много есть на свете друг Горацио. Да. А вот скажите, мы Простите, сегодня... Ксения Анатольевна уже Шекспира читала? Она все читала, она умная у нас. А вы знаешь, любите какая. тоже в третьем Когда вы лице, невоспитанно Ой, Владимир не пустите, Рудольфович. разговаривайте Предание с в брюнеткой, третьем тогда- лице. Мне кажется, боже это мой! джентльменское поведение. Вот Простите, вы меня какое? всё Ксения время Анатольевна, вы так часто перебиваете. употребляете слова, смысл которых не знаете, что Я у меня чуть-чуть случается? в курсе, Так честно. вот, говоря про час. Эх, Ксюша, если бы ты была леди, тогда да. А если бы ты была не леди, была бы замужем за Атосом. Да. Вам не кажется, что вы себя по-хамски сейчас ведете, Владимир Рудольфович? Рассказывая, не волнуйтесь, не волнуйтесь. Ну мы же хозяйки, Никогда не мешайте даме, которая не знает, как себя вести, попытаться упасть на наезженный рельс. Это Я всегда как раз признак себя знаю, как слабости себя вести, но вы телевизионного просто сейчас персонажа. хамите Не и ведете обращайте себя внимания. некрасиво. Все хорошо. Разве нет? Девчонки, Я вот девчонки, сейчас с вами разговариваю, вы даже на И меня попрошу не и смотрите. Ксению, и Владимира все-таки держаться рамок наших прав. У нас же... с этим Уважаю, мириться. вы просто Ксения меня всё Анатольевна, время дурное перебиваете. воспитание не дает вам возможности осознать свое место в жизни. А Это вы же правда. только что говорите, что вы не судите Так вот, людей. а я и не Как же сужу. вы сразу Здесь, милочка, я осудили констатирую. мое дурное воспитание. Здесь, простите, видно Да, это всё. вы из чего сделали такой Да, вывод? Из вашего Да. поведения. Это Говоря про какого Чапмана. именно моего Говоря поведения? про Я ему Чапмана. про Чапман скажу, про Чапман. Опять вы себя путаете со мной. Ну что же у вас такая проблема Это есть? что, мне вообще что Собянин, что Лужков, мне, Ксения честно Анатольевна, говоря, вот сейчас вот- монописуально. правда. О, и после этого вы по-прежнему хотите, чтобы вас считали дамой. Нет, Ксения- я вообще не хочу, чтобы вы меня никем Ксения считали. Анатольевна, Я просто хотела я вас спросить, и не вы-то могу как никем вот считать. с Вы Собяниным? несчетны, ибо пустые множества не поддаются счету. Ну вот это раз Но сейчас возвращаясь- программа называется «Соловьев дорвался до Давайте я эфира». вам скажу так. Прекрасно. Дайте я вам скажу. Нет. Дайте сказать Если- Владимиру да, Рудольфовичу. если говорить Вы о- пришли в цвете о кремлевского пользе, ковра если и говорить решили о вот как-то пользе- расцвет. Ксения Анатольевна, а вы хотите не трогать и не трогать. Пожалуйста. Во-первых, Ксения Анатольевна, вы Ну забыли. или яблоко, почему? Ксения Анатольевна, во-первых, вы забыли, что цвет фуксии был популярен 4 года назад исключительно в гардинах. Поэтому, если вы хотите хвастаться украденной гардиной, Это то вообще не хвастайтесь. цвет функции, но Раз. я рада, Второй- что вы дальтоник. Второй Это не момент. цвет функции. Если вы никогда не были в Кремле и не Прекрасно. знаете цвета кремлевского ковра, Ну, это зато не вы повод, там чтобы часто оскорблять бываете, стиль. Владимир И Рудольфович. третий Вы вариант. там зато Ксения часто Анатольевна, бываете. скажите, пожалуйста, с каких пор дурно одевающиеся дамы решили, что они эксперты моды? Птичка моя, если за тех вас пор, пишут когда- книги, с тех если пор, за вас пишут когда- книги, а вы даже не успеваете их прочитать, и после этого В отличие искренне от вас себя и считаете вашего Евангелия, я специалистом. свои книги пишу Боже сама. Ксения Анатольевна, у которой сбывается счастье, это любая попытка намекнуть, что она тоже может быть сексуальной, но Вы все вульгарной. время-то да? обо И вот- мне и вот говорите. Я уже попытка сижу сорвать молчу. Что хоть же у вас каким-то через слово образом Ксения Анатольевна, дешевые Владимир комплименты Рудольфович? показывает Ну вы же несостоятельность прямо ни персоны. секунды А вот не когда можете без меня выходят прожить. актеры, Ты мой дорогой. когда выходит Ну прямо я актер. чувствую, что Ой, Ксения Анатольевна, прям правда, ни ты одной мой дорогой, секунды вы меня без меня. перепутали Ну с после девочки я уже думала, что мы можем целым так списком разговаривать. мужчин, после которых ваше Владимир обращение ты Рудольфович, такой дорогой, вы меня назвали девочкой, и я Вы хотите, чтобы я вас подумала, назвал что вы мальчиком? можете, конечно. Или вы хотите, чтобы я Мой поверил, мальчик, что вы, мой будучи белый хлебушек. не замужем, извините, эту Конечно. фразу уже сказали 56 раз, никогда не повторите даже собственной Друзья, вот Следите, как вы вы следите за смотрели моим нашу творчеством. Ксения Анатольевна, за вашим творчеством на нельзя канале судить, потому что у вас «Россия». нет творчества. Ксения Собчак, Алла Довлатова, Владимир Соловьев, Марина Голуб, Ольга Шелест. Счастливо. Вот вас ждать, это всегда... Ну и какая вожжа тебе попала под хвост? А вы зачем его позвали? Вот вы мне объясните. Ты поближе с ним познакомилась.